Достопримечательностью зимнего сезона уже не первый год становится набережная Онежского озера. Заледенелые ограждения привлекают гуляющих возможностью сфотографироваться у сталактитовых наледей. Волна на озере была немаленькая, судя по тому, что досталась даже скамейке и киоску, находящимся метрах в 7 от воды. Впрочем, вода напомнила о себе и возле стадиона «Юность». Разлившаяся река Лососинка затопила площадку скейтбордистов и велотрек, оставив торчать над желтым льдом только верхушки горок. Все воскресенье на реке работали бригады МЧС, но взорвать затор пока возможным не представляется. Спасатели не смогли подобраться к месту скопления льда.